Так. Всем... У меня новая позиция будет. Да и с вами мистер Деней. И сегодня будем играть в игру под названием... Вы, наверное, догадались. Она называется... Майнсруфт. Ну или Минисруфт. Будем играть в Минисруфт. Минисруфт. Майнкрафт. Майнсруфт. Майнсруфт. Вот мой скин. Ну, это мой скин такой. Играть. Ну, я такой хочу. Вот этот мир. Я в него играл вчера. Кстати, поздравляю всех с Синичкиным днем. Сегодня же 12 ноября, Синичкин день. Поздравляю всех. О, да. Какой геймплей. Да, какой геймплей. Так. Ну, я тут на лошадке, да. Ладно, так. Коняшка, куда нам нужно спешить? Я, если честно, не знаю, конечно, но... Полетели. Полетели, как сумели. Блин, записи все лагает, блин. Когда я не записываю, у меня ничего не лагает. А сейчас пипец как лагает. Почему я тебя не могу убить, коняшка? Ладно. Так. Гули. Блять, сука. Помоги вылезти, тварь! Помоги вылезти. Козлина вонючая. Подала бы свою лапу эту. Гули. Цып. Цып. Блин, золотыми зачарованными яблоками кормлю лошадь. Вообще нормально. Я сегодня вам покажу такую декорацию классную. И угадайте, какая у меня версия. Ну ладно, вы ее все знаете. Так, я вам покажу такую классную фишку. Сейчас это все уберем. Так, короче, на сегодня я вам покажу такую фишку. Как сделать реалистичный костер. Вот это все нам сегодня понадобится. Так, дальше. Вот это. Вот и это. Поршни. Где же у нас поршни? Нахуй его знает. Вот они. И какой же еще блок-то выбрать нам нужно? Вот редстоуновый блок. Все. Вот что нам сегодня понадобится. Теперь находим наши... Так, еще возьму какие-нибудь там бревна. Дерево. Нет, не доски, а дерево. Блин, в новой версии вообще не разберешься, где все лежит.
Возьму древесину сосну. Так, вот. Вот что нам сегодня понадобится. И снег, и снег. Вот. Теперь, что мы делаем? Мы ставим как бы вот так вот наш блок и копаем блэд. Господи, блэд. Пойду вон там вот сделаю, там снег как раз есть, и нету... Блять, это что такое нахуй? Блять, сука, не понимаю нахуй людей. Ладно, пофиг. Короче, вот делаем вот такой квадрат. Вот. Посередине ставим камень нижнего мира. Делаем вот теперь вот так. Вот так. Теперь мы делаем, короче, вот так вот. Нет. Значит, не то. Не так я, простите, сделал. Берем снег, снежный покров. И ставим 3. По 3. По 3. Так. Раз, блин. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Теперь мы можем это все вот так вот закрыть. Вот. И ставим вот так. Было все как бы у нас ровненько. Блядь. Ровненько. Блядь, сука. Теперь делаем мы, короче, вот так. Да. Блин, сука, лагает. Все. И теперь как бы ставим не так поршни, вот так. Теперь потихоньку убираем это все. Блять. Выпало нахуй. Все, блин. Да иди нахуй. Блять, сука. Вот. Как-то, блять, сука, не так. Нахуй. Я сейчас подожгу нахуй. Вот так и так. Сука. Да блять. Сука. Блять. Вот так. И копаем теперь вот здесь. Как бы делаем вот так. По-моему, нужно делать вот так. Теперь. И как бы ставим теперь нашего этого долбоеба. И делаем вот так. Вот. Вот так. Да, идеально. Короче, ладно, нам все это, короче, не надо делать. Вот. Я, короче, мне не надо было это делать. Я вспомнил, как надо было. Господи, вот это теперь мы все убираем. Блять, сука. Ну как бы лучше не ровно, но похуй.
Теперь что мы делаем? Теперь смотрите. Отступаем мы 2 блока и ставим теперь вот так вот все это. Нам понадобится, ну, возьмем пока что вместо этого. Возьмем, что же мы возьмем-то? Вот землю, вот эту. Дерн. Вот, блок травы. Все. Теперь, что мы делаем? Мы это все убираем нахуй. Блядь, сука. Да блядь! Все. Это можем мы теперь убрать. Все. Теперь что нам нужно? Пока что вот это я уберу. Все. И делаем, короче, вот. Нахуй. Да, блядь, все заебало. Ух ты, Дишин. На компе лучше поиграть, чем на этой хуйне. Чем на этой хуйне, блядь. Короче, я возьму, сделаю, короче, так. Все, короче, я понял, как это делается. Смотрите. Я хочу, чтобы она направлялась вниз. Наконец-то, блядь. Фух, а то копаюсь. Заебало нахуй это все. Блядь, зачем я нахуй брал? Блядь, сука. Все. Такая работа затрудненная. Опять работа делается. Вот так. Простите, что матерюсь, но мне... Наконец-то. И ставим вот такой наш дерн. Теперь можем это все нахуй убрать, блять. Что... Да, блядь, ну сука, блядь, бесит. С этими поршнями, блядь, в Pocket Edition. Вот так. В Pocket Edition, ну, как бы неудобно играть. Причем на... Вот так вот.
Все. Вот мы немного сдвинули. Я поставлю еще немного камня. Это нам нужно. И не пишите, что я, блин, плагиат там этого Димаса Скринника или как там. Я просто он делает на компе, а я на телефоне. Потому что комп, блин, уродский. Блин, надо было один блок. Теперь делаем еще раз. Это все дело. Вот так. Сейчас будет просто пипец будет. Полная пизда, наверное, будет. Сейчас получится не то, что я хотел, наверное. Смотрим. Да, полная пизда. Экипировать. О, не, все хорошо. Только надо сделать как бы не так было надо сделать. Ну это, конечно, это же... О! Ну, как-то вот так вот костер в Pocket Edition. Сейчас, погодите. Вот. Как бы вот такая вот штука у нас получается. Вот такая штука, тут можно вот так побегать, погореть. Вот такая вот у нас штука должна получиться. Только на компьютере это очень хорошо работает. Ладно, но это насрать всем. Вот. Ну ладно, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и всем пока-пока.